шел в бой за правое дело, выстоял и победил. Тем, кто не пожалел своей жизни в борьбе с терроризмом. Тем, кто своим телом прикрывал детей. Всем тем, кто шел на смерть и победил. Сентябрьский день, день мира, знаний. Трагедия произошла в Беслане. В заложники попало 1000 людей. Среди взрослых большинство детей. Террористы отобрали камеру у родителей, которые собирались снимать 1 сентября, и уже дали название своему будущему фильму «Время веселья», ставшему документальной хроникой невыносимых страданий. Боевики загнали заложников в спортзал, развесили по всему периметру взрывные устройства. 2 террориста встали на самодельные педали. Если убрать ногу, сразу взорвется вся смертоносная цепь. Эта пытка была самой страшной. Боевики не давали ни есть, ни пить, а вода была рядом в раздевалках спортзала. Было даже слышно, как она течет из открытых кранов. Как установило следствие, сработало одно из самодельных взрывных устройств, которые бандиты развесили по всему спортзалу. Народ бандиты в школу затолкали. Ни пить, ни есть им не давали. Жестоко мучили людей, где среди взрослых большинство детей. Опасный взрыв и штурм начался. Кто мог, тот сам из школы выбирался. Погибли сотни там людей, и среди взрослых большинство детей. Не забыть тех страшных дней, потоком кровь с телеэкрана, меж пуль свистящих и огней, мельканье лиц детей без раны. Мне не забыть одна лишь боль, убитых горем, матерей и рыдания. О, Господи, скажи, доколь назначил людям ты страдания.
Беслане больше не стреляют. Трагедию весь мир переживает. Похоронили близких и родных людей, где среди мертвых большинство детей.